Здравствуйте, меня зовут Никита. Сегодня я буду вам показывать опыт с водой и другими химическими веществами. Я продемонстрирую вам, как вода может указывать воздействие на природные процессы и образует целые мраморные пещеры. Цель моего опыта – получить эти сосульки за полчаса. Мне для опыта мне понадобится 20 мл воды, 20 мл силикатного клея, кристаллы. Мы берем вымиратель воды, наливаем 20 мл воды. Налили. Вливаем это в стаканчик. потом берем силикатный клей и выливаем тоже 20 миллилитров. Мы вылили 20 миллилитров. Теперь мы это все перемешиваем. Добавляем чуть-чуть вот этой, этого мелкого синего песка. Потом немного жидкого раствора. Мы добавили немного. Теперь добавляем немного к и тоже мешаем. Теперь ждем двадцать сорок минут, пока наши засольки приобретут свою форму. Прошло 20 минут. Вот что у нас получилось. Сейчас я вылью остатки воды в стаканчик. И мы понаблюдаем, какие сталактиды у нас получились. Сейчас мы вернем стакан. И они будут расти. Кончился наш опыт с талактидами и с водой. До свидания.